Вот она, матушка природа. Тут где-то дятел долбит. Ну-ка посмотрим. Нет, не видно. Где-то на этом дереве сидит. Птичек много. Тишина, красота. Это озеро виднеется. Вот оно вдали Пасторское. Это я уже с рыбалки ухожу. Вот мой ящик. Ждет, когда я его возьму и отнесу к машине. Ну, в общем, природа самая прекрасная в это время года. Конечно, снегу маловато, но ничего страшного. Главное природа. Так что вот так надо отдыхать, господа. Вот так. И не иначе. Шашлычок можно сделать под коньячок и все такое. А не мерзнуть, как некоторые барышни мерзнут у нас. Ну ничего. Как-нибудь надо будет вытащить человека на природу, чтобы увидел всю красоту. Ну ладненько, пока-пока.